Відрізняти, що є таке сонячне затемнення, що таке затемнення розуму. На цьому ми розуміємося, тому що у нашій студії є спеціаліст Її звати Наталя Кагани. Вона астролог. Доброго ранку! Доброго ранку. Все це не просто так, тому що сьогодні вночі відбудеться те саме затевнення, яке називається сонячне Сонячне затевнення серед ночі. Ми його не побачимо. Його можна буде помітити у Австралії, якщо я не помиляюсь. На півночі Але... Австралії та десь посередині Тихого океану. Я все знаю. Окей, кінгурятам я дуже вапся. пощастить. А чи пощастить від того людям? Що от, зміниться в якусь секунду чи хвилину? Що буде відбуватись з людьми? Солнечное затмение ⁇ это затмение духа. И во время солнечного затмения человеку предоставляется возможность раз в 18 лет, каждое затмение происходит раз в 18 лет, подобное, избавиться от ненужного груза проблем, с которыми мы живем. Вот так? Нет. Проблемы. Взяли и вышли. Все, до свидания. Есть определенные... Вот ты, ты, ты. Да, да, ты, ты. Нет, есть определенные ритуалы. И этот ритуал может сделать каждый из нас по желанию. Солнечное затмение, оно действует на всех жителей Земли, независимо, видим мы его или не видим. Но что же нужно сделать? Прийти вечером домой, mm -hmm. не злоупотреблять тяжелой пищей, принять хороший душ. То есть стейки сегодня на ночь видменяются? Не стоит. Окей. Mm -hmm. okay. Принять хороший душ. Э, люди, которые живут на вибрации мужских энергий, стоит принимать душ холодный, горячий, холодный. Контрастный. А... Да. А кто живет на вибрации женских энергий, должен принимать в обратном порядке. Одеться в приятную теплую одежду. Э, желательно... Только зачекайте. Человек там да. холодный, горячий, холодный, а девчаткам навпаки. Горячий, холодный, горячий. Э, ну, не всегда мужчинам и женщинам, потому, как я сказала, тем, кто живет, смотря на каких вибрациях. Ой. Если женщина сильно и она живет энергиями мужскими, то лучше ей сделать то, что я посоветовала мужскими а энергиями. А как определить, можно ли быстро точнее, определить, какие у кого вибрации? Конечно. Как? Ну, Юля у нас э, живет женскими вибрациями, женскими энергиями. Вы, его живете о -о -о. мужскими. Я смотрела, как вы красиво жестикулируете. Все, у нас да, все на все, месте. Все, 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 все хорошо. Гармония и не я в студии существует. Фу, отлегло. Заспокоила. А, например, если солнечное затмение – это духа, вы сказали, так? Да. А, а месячное затмение – это затмение мозга? Нет, это затмение души. Дело в том, что солнечное затмение помогает забрать все то лишнее и ненужное нам, с чем мы живем. А, сол... а лунное затмение мы можем попросить у пространства то, чего нам не хватает. Mm -hmm. Кстати, к нашему разговору, да, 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 да. если вы хотите добиться своего желания, mm -hmm. исполнения, вы как раз 28 ноября во время лунного затмения, mm -hmm. я вам советую об этом хорошо подумать. То есть просто в... нужно очень сильно визуализировать да. вот то, Свое что ты желание. хочешь. Я, я просто объясню вот всем телезрителям, что у меня была возможность пообщаться немножко перед началом нашего вот, эфира с Натальей, и, собственно, там был вопрос, там можно ли спрогнозировать, к примеру, приобретение какой-нибудь там ценной вещи. Ну, к примеру, там, не знаю, автомобиля, квартиры и так далее. Интернет а, меня спрашивает, а, во-первых, мы высчитали, исходя из даты моего рождения, исходя из года моего рождения и зодиакального знака, высчитали, что у меня семерочка. Семерочка, это означает, что, в принципе, я могу добиться всего, только если а, буду очень сильно этого хотеть и не буду лентяйничать. Вот, соответственно, в этот момент нужно очень сильно хотеть, вот, и максимально визуализировать все этапы а, приобретения той вещи, которую вы а, хотите. Вот. Похизувався, так похизувався, просто капець. Якщо ви не зрозуміло, зовсім скоро його зорін буде виставлятися за придбання якоїсь дуже дуже чудової речі. Да. Ну, вже на всю країну. <сум> <сум> якщо вже так, слухайте. А якщо під час місячного затемнення можна загадувати бажання, то можливо під час сонячного навпаки не треба цього робити? Ні, не потрібно, тому що во час сонячного затміння потрібно вспомніти, як ви прожили последні 18, днів. Тобто згадати усі свої лет. проблеми, які Совершенно тебе нагружають, і таки вишукувати їх перед Выходом из дома. Да? Проблемы, состояние своей души, состояние своего здоровья. Даже если вы хотите, будем говорить, расстаться с людьми, с которыми вы исчерпали свои отношения, но тянете этот груз проблем и не можете сделать, то как раз солнечное затмение поможет вам сконцентрироваться на этом, найти правильное выражение, правильные слова, найти возможность поговорить с человеком и расстаться не врагами, а друзьями. Ой, слушайте, с этого привода коротенькое запитание. 205-44-88, Телефонуйте. У нас є такий номер телефону, якщо у вас є питання. А, наприклад, чи е, можуть подібні речі відбуватися до сонячного затемнення, тобто як е, під завісу? то, кто там минулого тижня поза, так чтобы люди зрозуміли, что, возможно, они минулого тижня приняли правильное решение, и это відображення того, что будет в час Да, затмения. есть такое понятие, uh -huh. что за неделю до во время солнечного затмения и после солнечного затмения неделю uh -huh. на нас действуют эти вибрации пространства uh -huh. планет. Нужно еще отметить, что если вы работаете с ними, они действительно дадут свои результаты, но результаты вот этого солнечного затмения в основном все кроме тех, кто родились э, в знак Скорпиона, в знак вот этого, э, будем говорить, затмения, почувствуют где-то к весне. Но Скорпионы могут почувствовать очень быстро. Потерпеть до весны и потерпеть буквально 3 хвилины. Подивиться, Кристина Агильярова скоро повернулась. Наталя Каґер сьогодні у нашому ефірі, астролог. Ми говоримо про сонячне затемнення, яке е, сьогодні буде відбуватись на нашій планеті. І з цього приводу ми з бажанням розібралися, що під час місячного затемнення, 28 листопада, всі масово будуть візуалізувати свої бажання. А сьогодні всі будуть е, думати про свої проблеми, які їм заважають, і які треба е, прибрати, так? так тобто, сьогодні ніяких бажань. Що стосується, наприклад, шкідливих е, звичок, у мене є подружка, вона просто. Ну, луская, насинья, страшенно. И нас очень хочет кинуть луска, ты насинья. Можно ли от таких шкодливых привычек? чи они должны быть очень из-за для того, чтобы сегодня что-то изменилось? Может, от курения или да. Именно солнечное затмение мы можем избавиться от всех своих дурных привычек. Mm -hmm. Мы можем избавиться от всего, чего мы хотим. Только для этого мы должны, как я сказала, обязательно продумать внутри себя. Mm -hmm. Мы должны подготовиться к этому. Потому что нельзя сказать, вот я хочу избавиться от курения. И на этом все. Mm -hmm. Нужно лечь и помедитировать. Нужно отпустить вот эту свою страсть, курить, э щелкать семечки, mm -hmm. отпустить ее пространство. То есть пожелать внутренне, своим состоянием внутренним. Если мы это, будем говорить, э, от себя, от нас это исходит, не от того, что нам кто-то говорит, что это некрасиво, а мы понимаем, что нам надо от этого избавиться, перейти как бы на другой этап своей жизни, то мы можем вполне это сделать. И сегодня именно как раз тот день. Слушай, а сегодня можно найти на работу? Вообще Но на работу ты... можно не ходить, если очень не хочется. Не, потому ну, что, например, э, там солнечно всем не пойти на работу. Або, наоборот, каже, для того, чтобы достигнуть какого-то результата, треба саме сегодня обязательно пойти на работу, приветствовать с шефом, там, не знаю, приготовить кому-то чай або Это нужно делать, наверное, каждый день, и каждый нормальный человек должен это делать. Но если вы хотите узнать предсказания по знакам зодиака, то я вам могу сказать, что Просто это... Коротенько. Да, Солнечное затмение солнечным знаком – это э, овны, львы и стрельцы. То Оно... огненные знаки. Огненные <с знаки. Оно принесет своего рода много хлопот. Поэтому солнечным знаком, так как они экспансивны, им надо быть поспокойнее, поздержаннее и уделять больше внимания тому, что они слышат. Знаком воды надо быть поменее эмоциональным и больше принимать помощи окружения. Знаком Земли это э, Телец, Дева и Козерог. Вот им повезет больше всех. А воздушні знаки, подожди. А воздушні знаки вони вже очень многого достигли, їм надо просто меньше хвастаться. Хорошо. О, Ну, в тему ви сказали. Наталя Каган сьогодні була у нашому ефірі, говорила про сонячне затемнення і не тільки. Дякуємо вам за коротку і, в принципі, досить потрібну на сьогодні інформацію. Змістовно, слідкуйте за собою, за своїми вчинками сьогодні і позбувайтеся від шкідливих звичок. Ніяких бажань сьогодні не загадуйте.